Добрый день, вы дивитесь телеканал Социальная країна а также Черноморскую телерадиокомпанию, у студии Костянтин Крупский поруч земной Владимир Жевтяк, це глава координационной рады всеукраїнської мережі людей, які живуть ВІЛ і або СНІД. Добрый день. Добрый, день. Добрый, день. Добрый, Добрый день. день. Заголовки последних, ну, наверное, двух или месяцев, где то двух недель или месяцев, то, что у вич инфицированных закончится лекарство, то, что сорванные поставки лекарств, то, что компания Вектор Фарма собирает документы на ликвидацию. Такое Просто триллер какой-то вокруг людей, которые сейчас живут вместе, вот которые живут с Вилл или СПИДом. Вы сможете обо всем этом рассказать, я надеюсь. Но для начала все-таки про координационный совет, который вы возглавляете. Чем занимаетесь, что делаете, насколько помогаете людей, у которых там СПИД или ВИЧ, и вообще вот в Украине какова ваша роль? Ну, всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ, это общественная организация, и истоки ее создания уходят в далекие 90-е годы прошлого века, когда диагноз ВИЧ-инфекции равнялся смерти, когда диагноз ВИЧ-инфекции был все равно, что чума, проказа, когда ВИЧ-инфицированных держали в лепрозориях за колючей проволокой, когда э, милиция вместе с медиками э, привозили принудительно под стражей людей в эти лепрозория, Прозории. И в то время мы решили объединиться, решили объединиться, чтобы добиться лечения, решили объединиться, чтобы выжить, решили объединиться, чтобы в нашей несовершенной стране, в той стране, в которой сильный обижает слабого, когда обязательно обществу нужен кто-то, чтобы спроецировать свои страхи, э, свои обиды, нужны козлы отпущения, извините за такой термин. И в этой ситуации мы решили объединиться и спасти себя, и спасти других людей э, для того, чтобы выжить, для того, чтобы приносить э, пользу нашему обществу. Ведь большинство ВИЧ-инфицированных людей это еще э, молодые люди. И так мы начали создавать по всей территории Украины безопасные пространства. Э, группы самовзаимопомощи, куда бы мог прийти ведь позитивный человек, который впервые узнал о своем статусе, у которого сломалась, э, поломалась система жизненных ценностей, приоритетов, он находится в шоке, в страхе. Э, решили создавать такие безопасные пространства, где бы человека услышали, постарались понять и помочь, где бы с ним могли поделиться опытом те люди, которые эту проблему в себе пережили и нашли выход из этой ситуации и вот так мы сейчас работаем в всех регионах Украины и имеем такие наши отделения, в которых вич-позитивные люди получают помощь и поддержку и на сегодняшний день наша организация оказывает услуги более чем 70 тысячам вич-позитивных людей подчеркиваю, на всей территории Украины, включая автономную республику Крым, включая неконтролируемые территории Донецкой и Луганской области. Наши организации там работают и продолжают оказывать помощь, как и по всей Украине. Мне кажется, что самое главное для ВИЧ-позитивного человека понять, что это не смертельный приговор, и что вот есть лекарства, и вот есть хорошие примеры, когда люди живут и по 10, и 15, и по 20 лет. Вот с этими лекарствами, я так понимаю, что у нас в Украине возникла какая-то проблема, которую немного эту проблему ее преувеличивают. Ну, мне так кажется. Ну, на самом деле преувеличить эту проблему невозможно, потому что мы знаем международный опыт, который говорит о том, чтобы остановить эпидемию ВИЦ-СПИДа, нужно людей тестировать добровольно, давать возможность Протестироваться, знать свой э, тест на ВИЧ. И с другой стороны, если человек ВИЧ-инфицированный, обязательно нужно его лечить. Почему нужно лечить? Это не только безопасность, это не только жизнь для человека, который есть носитель ВИЧ-инфекции. Это и безопасность для всего общества. В прошлом году Всемирная организация здравоохранения выступила сенсационным заявлением для всего мира. Они сказали, что человек, который получает антиретровирусное лечение, он ВИЧ-инфекцию дальше не распространяет. То есть риск передачи вируса иммунодефицита челове человека от ВИЧ-инфицированного, который получает лечение, снижается на 96%. Поэтому Лечить людей – это не только социальная ответственность государства перед теми людьми, которые инфицированы, но это надежный, проверенный способ остановить пути передачи ВИЧ-инфекции дальше. А 23 года у нас эта государственная программа работала без сбоев, ничего не было. И закупки были, и антиретровирусные анти -ретровирусные препараты были, и людей лечили, ну или во всяком случае поддерживали, да, то есть в более-менее вот, нормальном состоянии. Ну, на самом деле, Немножко не так. Впервые мы в прошлом году наша страна добилась снижения уровня смертности от ВИЧ-инфекции и снижения немножко стабилизацию новых случаев инфицирования. Но это получилось не благодаря поддержке государства, а зачастую вопреки. О чем я говорю? Я говорю о том, что антиретровирусное лечение началось широкомасштабное только при поддержке глобального фонда. Глобальный фонд противодействия ВИЧ-СПИДу, туберкулезу и малярии до сих пор поддерживает все профилактические мероприятия в нашей стране. Государство не тратит ни копейки на это направления. Проблемы, связанные с лечением, глобальный фонд и, в частности, наша организация, сеть людей, живущих с ВИЧ, как основной реципиент этих средств, постоянно перекрывают проблемы с обеспечением лекарствами, тест-системами, которые у нас появляются в рамках государственных закупок. Так, в первом квартале этого года за деньги глобального фонда Наша организация покрыла всех людей лечением. Это больше 60 тысяч людей, когда государство не успело вовремя поставить препараты. Это было сделано по просьбе государства. Но когда мы говорим о тендерах, то тендера всегда проходили с проблемами. С 2005 года наша организация активно поднимает эти вопросы перед президентами нашей страны. Почему? Потому что злоупотребление в системе государственных закупок корни или кукловоды, скажем так, далеко сидят за рамками Министерства здравоохранения. И ни один министр на протяжении с 2005 года не был способен самостоятельно решить эту проблему. Но если раньше компании, так называемые компании прокладки или компании дистрибьюторы, которые выходили на государственные тендеры, с целью э, получить сверхприбыли, они с одной стороны э, взаимодействовали с фан-компаниями, производителями, и говорили им, что без нас вы свои препараты не продадите, снижали стоимость у компаний-производителей до минимума. С другой стороны, они в Министерстве здравоохранения были единственными операторами рынка, и они получали сверхприбыли, поставляя препараты. То в этом году ситуация уже достигла абсурда. То есть не просто компания «Прокладка», не просто правительство Украины в прошлом году воспользовалось услугами компании «Мой», которая мыла деньги при прошлом правительстве, начиная с 2011 года, воспользовались их услугами в прошлом году. И эта компания обнаглела до такой степени, что они решили вообще не поставлять препараты. Они, более того, подали иск в Министерство здравоохранения с целью поднять свою прибыль. И в результате вы знаете информацию, что компания ликвидирована, компанию выкупили, и компания не сделала ни одного доллара предоплаты той компании и производителю, которая эти препараты уже произвела. Произвела еще в январе месяце и готова была... Готово их на сегодняшний день поставить в Украину, но компания не получила ни одной копейки предоплаты или оплаты от компании посредника, которая, прошу заметить, еще в декабре месяца получила полную оплату по этому контракту сумму 52 миллиона 600 тысяч гривен. Ну, а компания, о которой мы говорим, это компания Векторфарма. Да. А компанию кто-то возглавляет, там есть там акционерное общество, совет директоров, или то есть э, можно найти человека виновного во всем э, в там финансовых махинациях и посадить ему там э, и посадить его там на 15-20 лет, ведь э, арестовывают же счета, э, находят же людей э, и бизнесменов, э, их как-то сажают за решетку, если они виноваты. Ну, понимаете, по нашей информации, а мы всего лишь неправительственная организация, мы не обладаем теми возможностями, которыми обладают наши государства, в частности правоохранительные органы. И мы очень верим, что поручение премьер-министра, данное э, министру внутренних дел Авакову, будет выполнено и будут найдены. Действительно, не просто ну, директор этой компании. Э, но будут найдены фактические владельцы. Мы знаем, корни этой компании уходят. Владельцев компании уходят в офшор, и нашей возможности недостаточно, чтобы понять, кто конкретно стоит за этой компанией. Но Министерство внутренних дел совершенно спокойно эту информацию может выяснить при желании. Поэтому задача, конечно же, правительства, и мы просим правительства наказать виновных в этой ситуации, но задача еще наша вторая, чтобы люди получили препараты в течение месяца чтобы поставки препаратов состоялись и вот на этот вопрос пока э, ответа от правительства нет каким образом сделать так чтобы препараты были поставлены э, в украину и вич позитивные люди не прервали лечение Я знаю что в конце мая там э, уже был какой-то десятидневный срок что вот еще 10 дней и буквально там не знаю там 10 июня э, все люди начнут умирать и даже была организовано перед кабмином Акция, а, называлась кладбище возле кабмина что-то такое. То есть насколько ну, проблема действительно реальная, а не вот, ну, такая вот с помощью этих заголовков, таких вот бурных, вот выведена на первые полосы? Ну, понимаете. Э, Во-первых, э, я хочу сказать, что мы не первый раз публично обращаемся к нашему правительству с этой проблемой. Мы выходили на пресс-конференцию в апреле месяце. Мы делали пресс обращение во время Дня памяти людей, умерших от СПИДа в середине э, мая. Мы по этому поводу писали письма э, премьер-министру, э, президенту. Эти письма пока остались без ответа. Э, проблема... Действительно, наступила в апреле месяце. И мы эту проблему предвидели в апреле месяце. Мы как организация работаем со всеми директорами областных центров СПИДа, с областными подразделениями, которые лечат ВИЧ-позитивных людей. С одной стороны, мы в рамках программы глобального фонда закупаем препараты и поставляем в эти центры СПИДа. Эти препараты идут дополнительно к тем препаратам, которые покупает правительство. То есть, таким образом, при поддержке международных организаций мы можем увеличить количество людей, которые получают антиретровирусное лечение. И так как у нас свой процесс закупок антиретровирусных препаратов. И мы закупаем эти препараты по международным процедурам. И у нас уже есть опыт, десятилетний опыт закупок этих препаратов. То есть международные организации нам доверяют свои деньги для закупок антиретровирусных препаратов. Мы создали систему закупок, которая позволяет закупать напрямую у заводов-производителей. За счет этого получать наименьшую цену что не скажешь о нашем государстве, которое до сих пор пользуется услугами так называемых дистрибьюторов или компаний-прокладок. Благодаря нашей работе мы создали запас антиретровирусных препаратов. И действительно, когда мы в апреле месяце начали получать вот такие письма, как вот письмо от детской больницы Ахмадет, которое говорит о том, что у них 54 подростка находятся на лечении именно этими препаратами, которые должна была поставить компания Vector Farm, а у них на складе три упаковки этих препаратов. И, конечно же, мы э, с наших запасов, которые мы создали, передаем эти препараты не только в детскую больницу в Ахмадет, но это, как вы видите здесь, э, Черкасы, э, вот мы передали 220 упаковок этого препарата. 265 упаковок в Херсонский центр передали. Здесь мы видим в Днепропетровске аж 2000 упаковок. У нас на складе более 20 тысяч этих упаковок было в резерве. Мы создали резерв. И только благодаря нашей работе, вот по всем областям, по всем центрам СПИДа, люди на сегодняшний день не прервали лечение. Мы со своей стороны хотели бы видеть подобную обеспокоенность о пациентах со стороны э, профильного э, заместителя Министерства здравоохранения. Мы хотели бы слышать не только разговоры о том, что все делается, но и действительно конкретные факты того, что что-то делается. Мы о своих конкретных фактах можем показать, подтвердить их документально. Так вот, возвращаясь к вашему вопросу. Почему об этом говорили немножко раньше? Говорили, что ситуация критическая. Потому что препаратов нет на складе государственных, потому что наших запасов хватит не больше, чем до конца этого месяца, чтобы в ручном режиме вот так спасать ситуацию. А, Где-то 27 мая состоялось в Министерстве охраны здоровья состоялось заседание экспертно-технической группы. Это я увидел у вас угу. на Фейсбуке. А, это заседание экспертно-технической группы а, было посвящено закупкам как раз таки. Какие-то выводы есть позитивные вот в конце мая? Что-то вот есть какие-то новости хорошие? Ну, на самом деле, хорошая новость, что в конце концов в июне в конце мая месяца заседание этой группы состоялось. Это хорошая новость. О позитивных новостях рано говорить. Ведь посмотрите, что у нас есть. У нас есть коалиционное соглашение наших депутатов большинства, которые сказали, что должны быть переданы закупки из Министерства здравоохранения международным организациям. Это есть в коалиционном соглашении. Есть закон Украины, который принят парламентом, который подписан президентом, который говорит о том, что должны быть эти международные закупки. И закон этот уже более двух месяцев как принят. Но посмотрите дальше. Прошло два месяца, а подзаконных актов нет. А воспользоваться этим законом Министерство здравоохранения не может. И президент в своем э обращении э, в, во время встречи по реформе здравоохранения при подписании этого закона по международным закупкам, констатировал, что фармацевтическая мафия ⁇ это одна из самых сильных э, мафий. И то, что в прошлом году 40% государственных денег через э, эти закупки и раньше просто разворовывались. И сегодня опять закупки всех препаратов по всем программам опять будет делать Министерство здравоохранения. И у нас возникает вопрос, а как так может получаться, когда мы принимаем одни законы, декларируем одни принципы, а технически воплотить их в жизнь мы страна не может и пользуется старой, той системой, которая, которую мы все знаем и от которой мы хотим уйти. Но я боюсь, что мы не услышим э, здесь в этой студии ответа на этот вопрос. У меня есть другой вопрос. У вас есть какой-то план действий? Вот что э, нужно делать на ваш взгляд? И вы уже следуете этому плану? То есть понятно, что у нас там э, в, в этом министерстве у нас такая мафия, в этом министерстве у нас такая мафия. То есть мафии достаточно. И в министерстве э, там охраны здоровья там своя мафия. Как можно что-то все-таки взять и добиться от этого? Ну, на мой взгляд, нужно обязательно делать изменения в системе государственных закупок. Во-первых, должны быть, независимо от того, кто будет эти тендеры проводить, должна быть создана открытая, прозрачная, международная система закупок. То есть должны поощряться и приветствоваться, и создаваться те условия, те условия чтобы компании-производители, признанные во всем мире, могли и, что самое главное, хотели участвовать в наших тендерах. Я много общаюсь с представителями разных фармацевтических компаний, и общаюсь много лет, и то, что говорят директора, владельцы этих компаний, говорят, ну у вас в стране там своя система, и... Разбирайтесь вы как хотите в вашей стране. У нас есть цена на наш препарат, она известна всему миру. А почем ваши дистрибьюторы и на каких условиях они работают с вашим правительством, это ваши украинские проблемы. Так вот, я очень хочу верить и очень хочу надеяться на то, что наши украинские проблемы будут интересовать не только нас, представителей украинской общественности, не только представителей международных организаций, которые видят, что в Украине эпидемия спида, эпидемия туберкулеза, но и будут интересовать наших украинских чиновников. А если отдать закупки международным организациям, а как физически это сделать? Вот отдали, все, подзаконные акты есть, все работает. Как, насколько изменится тогда ситуация? Ну... Мы надеемся, что она изменится, будет убрана эта коррупционная составляющая, потому что международные организации ровным счетом, как и мы, уже десять лет в нашей стране покупаем э, препараты у производителей напрямую. Ну, когда вы покупаете у посредника ну, когда мы покупаем что-то на рынке, мы же знаем, когда мы покупаем непосредственно у человека, который это вырастил, это будет дешевле, нежели будем покупать у человека, который это перепродает уже. Вот точно так же с обеспечением лекарственными средствами. Покупать нужно у производителя. А кто будет покупать? Покупает кто? Министерство охраны ну, здоровья? Министерство здравоохранения сейчас покупает. Но функция Министерства здравоохранения как администратора лечебного процесса не покупать, не организовывать процесс закупки и логистики, а правильно оформлять заказ, что нужно покупать, что нужно купить. Вот это вот функция Министерства здравоохранения и этот, ну, так называемая номенклатура препаратов. Собственно говоря, вот эта та номенклатурная группа, о которой вы говорили, она определяет, что нужно закупать. Если есть что нужно закупать, то этот заказ можно дать кому угодно, кто умеет правильно организовать этот процесс. То есть на месте компании «Вектор Фарма будет стоять такая же компания, просто она будет международная это может быть международное закупочное агентство, например, ЮНИСЕФ. Ну, программа ООН по детям. Она тоже специализируется в том числе на закупках препаратов по ВИЧ-СПИДу, как международное закупочное агентство. Почему нет? Ну, возьмите дальше. Там, всеукраинская сеть людей, живущих ВИЧ. Вот мы сейчас, сейчас, в, на этой неделе, начинаем процесс закупок не только антиретровирусных препаратов, но и препаратов для лечения оппортунистических инфекций, э, диагностических инструментов для диагностики так называемых CD4, вирусной нагрузки. Мы начинаем этот процесс на два года, мы будем покупать вот наименование вот этих препаратов и тест-систем. И это пойдет в дополнение э, к национальному бюджету, к национальной, э, в рамках национальной программы. И так оно и планировалось, чтобы совмещать деньги международных организаций и деньги государства. То мы будем закупать организовывать закупочный процесс на сумму более 600 миллионов гривен. Вы вдумайтесь в эту цифру. Международное сообщество доверяет нам делать закупку на такие средства. Вы сами можете обеспечить всеми антиретровирусными препаратами всех людей, которые живут здесь с ВИЧ? Мы, в принципе, могли бы это сделать, но вопрос в ресурсах. Ресурсы, которые есть у нас, они только дополняют те ресурсы, которые есть у государства. И они так и рассчитывали, что они должны быть комплементарными и чтобы покрыть э большую и всеобъемлющую потребность в лечении. Но на сегодняшний день международные организации через нас выполняют свои обязательства, а государство на сегодняшний день не выполняет свои обязательства. Так мы видим, что э, средства на закупку антиретровирусных препаратов в этом году, э, несмотря на девальвацию, на введение новых налогов, э, ПДВ, 5% налога на э, э, импорт препаратов, средства в гривнах остались почти в том же объеме, в котором они были в 2014 и в 2013 году. А количество людей, которые нужно взять на лечение, увеличивается до 85 тысяч. Деньги международных организаций, которые мы оперируем, они приходят в долларах. И они в той сумме, в которой были задекларированы. А деньги государства, также были задекларированы в долларах, но выделяются по курсу 8. А выделяются они сейчас в гривнах по тому же курсу. А курс на сегодняшний день увеличился более чем на 100%. Поэтому государство не довкладывает на сегодняшний день в процесс противодействия эпидемии ВИЧ/СПИДа и не выполняет свои обязательства как перед гражданами нашей страны, так и перед международными организациями, в частности, перед Глобальным фондом противодействия СПИДу, туберкулезу и малярии, которые выделяют запланированные средства на сегодняшний день в полном объеме. А от государства есть какое-то там вот открытое письмо там от имени Яценюка, от имени правительства, Министерства охраны здоровья, что мы разбираемся, нам нужен срок там трехдневный, к 5 июня будет комиссия, мы приглашаем вас там, координационный совет людей, которые живут с ВИЧ, будет там министр охраны здоровья, и мы все вместе сядем и как бы там все решим. Ну, на сегодняшний день мне действительно непонятно почему идет э, такая вот ситуация мы только знаем о том что э, премьер-министр дал поручение министру внутренних дел разобраться с этой ситуацией мы э, знаем о том что министерство здравоохранения на уровне заместителя министра пригенца проводит э, встречи с представителями этой компании но почему-то нас на эти встречи министерство здравоохранения не привлекает наверное не считает нужным это конечно нам неприятно немножко осознавать это так как именно мы поднимали эту проблему именно я приходил к заместителю министра еще два месяца назад с этой проблемой и именно мы предлагаем варианты решения этой проблемы у нас есть план б которым мы хотим воспользоваться мы понимаем что на сегодняшний день в юридическом поле ну, Министерство здравоохранения не решит эту ситуацию по относительно обеспечения ВИЧ-позитивных людей препаратами в рамках вот той закупки, в рамках того контракта, который не состоялся. Почему? Да, компания поменяла свое название. И для того, чтобы сейчас состоялась поставка, Министерство здравоохранения надо переписать, переподписать новый контракт. Как они могут переподписать в юридическом поле новый контракт с новой организацией, которая есть правоприемником той организации, которая уже не поставила препараты. Это в юридическом поле это сделать невозможно, поэтому самое лучшее, что можно сделать, это найти эти деньги и постараться их вернуть в государственный бюджет. А сейчас всем вместе нужно думать под какие гарантии, каким образом сделать так, чтобы компания-производитель поставила эти препараты в течение э, ближайшей недели двух. У нас есть вариант этого решения и, пользуясь возможностью открыто обратиться к премьер-министру, мы сегодня еще напишем письмо об этом, короткой встрече для того, чтобы показать план «Б», Виходу із цієї конкретної ситуації з тим, щоб віч тисяч віч-позитивних людей не прирвали лікування. А з нами сьогодні був Володимир Жовтяк, це голова координаційної ради всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛСНІД. Дякую, що завітали Дякую. до нас. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми ще повернемось.